В этом году мы готовим такую новогоднюю премьеру по страницам, мы ее называем «My Way», как бы «Мой путь». Но этот путь будет, как бы сказать, представлен некоторыми песнями из репертуара Фрэнка Синатра, а также отрывками из самых известных мировых мюзиклов. Это будут взяты самые яркие, уже взяты самые яркие номера, известные и популярные во всем мире. И они у нас приобретают такой вид некоего представления попури, где слушатели и зрители могут мгновенно перенестись из одной эпохи мюзикла в другую, из одной страны мюзикла в другую, из массовой сцены, например, «Маскарада» сразу оказаться в звуках музыки Роджерса, а потом оказаться в мюзикле «Кошки», а потом оказаться в мюзикле «Целуй меня, Кэт» Тут же может прозвучать следующая песня Фрэнка Синатры из, из репертуара Фрэнка Синатры. И вот таким вот коллажным калейдоскопом у нас идет такое необычное новогоднее попори, беспрецедентный случай, который пока еще никто в Харькове до настоящего момента не делал, с полностью с симфоническим оркестром. Мы специально сделали аранжировки многие, специально к этому событию. То есть мы хотим порадовать харьковчан и гостей нашего города именно вот таким вот уникальным представлением с элементами шоу. Мюзиклового шоу. Тут и балет будет задействован, и сценические ситуации разные. Разыграны. То есть мы как бы калейдоскопом оказываемся на мгновение, на несколько минут в тот или иной мюзик. Мюзикл, или, допустим, на американский какой-нибудь театр на Бродвее, или на концерт Фрэнка Синатра, условно говоря. То есть каждый слушатель и зритель найдет что-то созвучное, что-то известное, какой-то хит, созвучный его душе, его внутреннему миру. А может и познакомиться с какими-то неизвестными номерами. Тут у нас и Белль из Ноттердама, то есть и тут и Монте-Кристо дуэт Дмона и Мерседес. То есть вот такой интересный, необычный, скажем так, концерт – особенно для оперного театра, мы готовим, но это не концерт, это все-таки представление с элементами шоу, скажем так. Мы готовим в, этом, в конце этого года календарного показать. «Попори» – это такая фантазия, можно сказать, компиляция разных тем, которые собраны вот так вот и одно за другим идут, тема за тем уцепляется и дальше, значит, развивается это вот в таком некоем сквозном развитии. А естественно, что эти темы не связаны никак между собой, они только могут быть связаны либо тонально, либо интонационно, но сюжетные линии, они не связаны. Они как бы представляют такой вот калейдоскоп, Резних э, мюзиклів, різних стран, різних композиторів, тут і Уебер, тут будуть і Качіанти, я ще раз можу повторюсь, тут будет і Кул Портер. И в какой-то момент мы еще сыграем мюзикл Вальдхорна. То есть тут вот такой каскад, понимаете? Около 200. Оркестр, хор, солисты, балет, миманс. Да, не менее 200. Весь симфонический оркестр полный. Плюс еще у нас идет эстрадный блок. Это саксофоны, ударная установка и много ударных синтезаторов. То есть все, что необходимо для такого эстрадного мюзиклова. Ну, есть эконом-пакет в мюзиклах, но мы берем большой для большого оркестра с, с группой саксофонов, так называемая эстрадная группа, это джазовая секция, ритм-секция и все. Это синтезатор, ударная установка и саксофоны. Мы без бас-гитары обходимся, потому что у нас контрабасовая группа нам достаточно. Наши представления будут 29, 30 и 2 января. 29 и 30 по два представления в день, в три часа дня. И в 19:00, в 15 и в 19 по два представления в день. Здесь получается, мы делаем такой спектакль по пури, да, где в принципе каждая Каждая музыкальная композиция это отдельная история. Да? Вот называется My way, мой путь, да, и у каждого свой путь. И в принципе каждый из номеров это отдельный спектакль, маленький получается. Можно и так, что у каждого своя роль, как и в жизни, так и на сцене. Что опять каждый мюзикл имеет тоже каждый свой путь. Потому что здесь не только американский мюзикл представлен, представлен и французский мюзикл. Да? И опять-таки каждый из персонажей в каждом из мюзиклов тоже имеет свой путь. Совершенно разные направления мюзикловое, да, начиная там от э, Кандера, Ллойда Уэббера, там, и французских мюзиклов. Потому здесь о каждом, да, и каждый может найдет где-то что-то свое общее в этой каждой истории. Это новое. Это будет впервые, я думаю, что и в Украине точно впервые. Мы нигде названия не воровали, просто из песни «Сенатора». My Way, которая очень подходит к стилю мюзикловому, к Америке, из репертуара Фрэнка Синатра. Да, потому что очень много из его репертуара песен было перепета мюзикловыми артистами, иногда использовалось в мюзиклах, в спектаклях. Потому, потому, будет, потому называется по названию песни My Way. Она тоже будет звучать в спектакле.